просто упоминая шашку в треке, это уже, допустим, для меня отвратительно. Кирилл, что с твоим голосом? Курил. Я реально поздоровался. Курил. На жестком режиме, как живой, не пойму. Позавтракал дымом, после им перданул. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури. Я, короче, скажу так, я слушала песню, мне нравится парт Игоря, парт Жени и парт девочки, ну, которая Тура. Я не знаю просто, как ее зовут, София, мне кажется, нет, я не знаю, я придумала это, я не знаю, как ее зовут. Ты не кашляй, чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывала башню. Я выхожу из тумана, да нет, не пьяный. 10-й Акуэла под кольца, на кольца дрепятый. От моей тяги не сойти с ума. Я уже поняла. Чувак, с тобой все в порядке в баке. Просто я объясню, типа, голос девочки выглядит очень, ну, типа, на фоне очень выделяется. Это прикольно, мне очень нравится, когда вот какая-то песня, типа, где фит мальчик и девочка, и, да, блядь, и девочка поет типа, милым голосом, мальчик, типа, читает какой-нибудь рэп, блядь, что-нибудь такое. Вот, типа, у Скриптонита есть, блядь, песня «Приезжай». Охуенно, ебать, как же я ее люблю. Кинь жижа, ослись, пока ты курил пятку, я уже курил кис. Из винограда с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кореянке, я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, но не матранка, малыш. Зовешь себя французом, потому что паришь. Паришь громко на пати или тихонечко в патио. Ты сел деда, я, кстати, твоего патио. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывала башню. Я, Я думала, это все. эй, бурбаян на стройке, эй, сменил кент на тройку, эй, чел, ты хочешь ашку, эй, я твою мамашку, какого хрена у нас в классе пахнет Что происходит? фруктами, встал, вышел, завтра с папой в школу, сука, talk to me, я... А почему он идет 1,5 минуты? Песня же идет сколько? 4, блядь. Ну дохуя. Почему клип идет 1,5 минуты? Ну хуй знает, мне типа, ну обычно просто типа сняли себя. Мне понравился момент с Кириллом. Ну смешно, типа сейчас где он был, блядь. Или паришь французом. Вот это смешно. Выпускаешь медузу, но не матранка, малыш. Зовешь себя французом, потому что паришь. Ну типа, а в остальном, ну типа, бля, обычный. Ну обычный, прикольный, нормальный. Ладно, есть. Что думаете? Тостер? Поняла. Пиздец, что за хуйня? Тайсон топ. Блять, еще один нахуй? Или это другой? Я не понимаю, что вы множитесь. Тайсоны, блять, вы куда? Ну, нормально. Хули-то сказать 1000. Ладно. Хорошо. Окей. Я официал. Ага, поняла. Мне понравилось. Да, и мне тоже понравилось. Ну, ничего негативного. Ну, типа, блядь, ну, клип. Это, конечно, не какое-то там ебейшее произведение искусства с невероятным сюжетом, но ладно, типа, клип. Просто себя сняли. Ладно, хорошо. Вы, на самом деле, очень разбалованные охуенными клипами. У вас нет такого чувства? Это прям, почему-то вот, мне кажется, что клип это должно быть какое-то произведение искусства, прям какая-то отдельная вот такая постановка.